От кашля и для укрепления связок и сухожилий. С вами Светлана из Флориды. Получила вот такое письмо. Светлана, я с вами с самого начала. Ежедневно жду новое видео. Очень надеюсь, что и мне поможете советом. У меня после любой еды или просто приема воды начинается кашель. Я так понимаю, что это гастроэзофагиальный кашель. Уже надорвала кашлем мышцы и горло. Долго не понимала, от чего это кашель, и лечила его, но это совсем другое. Может случиться кашель, если идет раздражение из желудка из-за того, что сфинктеры желудка не работают. Верхний не работает, то же самое и нижний не работает. И содержимое желудка, во-первых, желчь забрасывается в желудок, во-вторых, с желудка попадает содержимое в пищевод и сжет пищевод, и у человека начинается вот такой вот кашель. Чтобы этого не случилось, у меня есть 4 совета вам, что нужно делать. Самое первое – залечить эрозии, язвы в желудке, в 12-перстной кишке и в пищеводе. Для этого мы берем настойку прополиса. Ну, вы покупаете в аптеке, у меня, конечно, своя. Как ее делать, я уже рассказывала. Просто дострогать прополис из морозилки на терке и залить водкой, настоять, и вот у меня прополис. Как принимать прополис? Берете маленькую рюмочку, 50 грамм, наливаете молоко, желательно тепленькое, вот так, и капаете пипеткой 30 капель прополиса. 2 раза в день принимаете так. И выпивайте прополис перед едой за полчаса примерно. Лечиться так нужно от 2 недель до месяца. Заживают все язвы в желудке и в 12-перстной кишке. Это первый момент. Настойка прополиса лечит желудок и язвы в нем. Следующее. Очень часто бывает изжога от того, что у человека не хватает витамина В12. Нам, пожилым людям, которым за 50 и старше, нам нужно пить по 5000 единиц витамина В каждый день. Берете витаминку, ложите ее под язык, она сладенькая, и рассасываете. Под язык, не глотать. Третье. Если вы хотите избавиться от этого сумасшедшего кашля, вам нужно делать вот такое упражнение. 10 раз утром и 10 раз перед сном. Вы должны делать такое упражнение. Для чего? Для того, чтобы укрепить мышцы живота. Живот у вас разъехался, все расслабилось, никакие сфинктеры держать не будут, пока вы не научитесь вот это делать упражнение. Тем более это упражнение укрепляет спину. То есть у вас все расслабилось, и вы просто ходите на расслабоне. Поэтому подберите все. Мышцы укрепите вот этим упражнением, и кашель у вас пройдет. И четвертое. У многих людей, у кого особенно есть животик, очень часто он подорван. То есть вы что-то подняли тяжелое, или простыли, или у вас понизился иммунитет, не так повернулись, или оступились. И в животе органы сдвигаются со своих мест. И из-за этого сфинктеры, которые должны работать правильно, они просто физически не могут закрыться, потому что, представьте, если дверь перекосила, как вы ее закроете? Органы нужно поставить на место. И я уже рассказывала вот в этом видео, как ставить самому органы на место. Посмотрите это видео и ставьте свои органы на место, чтобы у вас прошел этот выматывающий кашель. Как вы видите, все зависит от вас. Никто, никакой врач не сможет вас заставить делать эти упражнения. Возьмите за себя прямо сегодня же. И еще одно письмо.
Просьба дать рецепты для восстановления слабой соединительной ткани, связки, сухожилия. Связки не менее важны для опорно-двигательного аппарата, чем мышцы и кости. Таких людей очень много. Но поликлиники их не лечат. Говорят, что это генетическое заболевание, не поддающееся лечению. Связки и сухожилия лечит желатин. Нужно употреблять каждый день желатин, особенно в нашем пожилом возрасте. Из говяжьего хвоста и говяжьих ножек. Их нужно варить и делать холодец себе и кушать. Это очень хорошо восстанавливает связки. Ну, а для десерта мы должны использовать желатин. Можно сделать вот такой и вот такой. И я вам хочу открыть секрет. Я когда приехала в Америку, я работала в кафе официанткой. И я заметила, как мужчины любят желе. Вы не представляете. Желатин для мужчины, я не знаю почему, но это все. Тем более, вот как его делать? Очень просто. Берете покупной вот такой желатин. Ну, продается в супермаркетах, приглядитесь. Берете пачечку этого желе, высыпаете в тарелку, какую-нибудь миску. И сейчас можно залить это все кипятком. Но я делаю, чтобы было погуще. Я беру еще дополнительную упаковку желатина, наливаю чуть-чуть водички, высыпаю желатин и настаиваю минут 15 желатин. И когда он настоится, то перекладываю его вместе и заливаю кипятком. И хорошо размешиваем. Можно его взбить в пену. Тогда сверху желатина будет такая вот красивая пенка. Охлаждаем чуть-чуть и ставим в холодильник. Вот такое желе лечит сухожилия и связки. Кстати, я передаю привет в конце видео, так что воспользуйтесь этим и дайте мне знать, из какой страны вы меня смотрите, чтобы я могла передать приветик и вам в моем следующем видео. Сегодняшнее приветствие Лидии Журавель из Германии, город Главбек, и Тамаре Спиридоновой из Татарии, город Казань. Всего хорошего, друзья! Жду вас завтра на новое видео. Пока!